Некоторые севастопольцы, наверное, имеют право иметь свое мнение. К счастью, большинство это мнение не разделяет. Я выскажу свою позицию, чтобы она была понятна. Если 23 февраля севастопольцы приняли решение поддержать Алексея Михайловича и передать ему всю полноту власти, а он эту ответственность взял на себя, за полтора месяца мы с ним прошли огромный путь. Мы вошли в состав Российской Федерации как субъект Российской Федерации. Сегодня не поддержать его предложение и внесенный законопроект, который взносит Алексей Михайлович, севастопольцы просто не могут. Они обязаны его поддержать, именно поэтому большинство пришло сюда как раз с этой целью. Поэтому, да, конечно, могут возникать дискуссии. Есть непонимание по некоторым вопросам. Но достаточно доходчиво вчера Алексей Михайлович обозначил свою позицию. Объяснил, почему некоторые моменты, в том числе и по губернатору, не могут имплементированы быть уже сегодня. И сообщил о том, что, в общем-то, это в ближайшее время может быть поправлено уже новым составом законодательного собрания. Повторяю, именно поэтому я считаю, что сегодня мы должны поддержать принятие устава, и я уверен, депутаты примут сегодня верное решение и дадут дорогу новому Севастополю с новым законодательством, дадут возможность Севастополю работать в правом поле. У меня один вопрос к Севастопольцам. Они доверяют Алексею Михайловичу? Если они скажут да, то значит мы принимаем устав. Я доверяю, я буду голосовать за устав, потому что он нужен сейчас. Он будет дополняться всеми федер... нашими законами. Вот те вопросы, которые сейчас муссируются, что давайте это, давайте, есть федеральный закон, надо его выполнять, потому что э, революция закончилась. Сейчас надо действовать по Конституции России. Если э, устав согласован со всеми, и вчера публично Алексей Михайлович сказал, что его этот устав устраивает, есть страховатости, над ними будет работать законодательство собрания, это и следующее и так далее, депутаты. Все. Не надо вот это муссировать. Кому-то что-то не надо. Мне тоже много чего есть какие вопросы э, к уставу. Можно вносить. Будут законы, будем вносить в эти законы то, что говорят наши севастопольцы, что они хотят, лишь бы оно не противоречило Конституции России. Все. Поэтому давайте так. Доверяем чалому, Принимаем. Не доверяем? Вон отсюда. Вот и все. взял на себя всю ответственность, весь город показал пример. Все, я иду за Чаловым. пришли сюда с какой целью? Поддержать русский блок. Да. А это начало? Нет. Ну, судя по выступлениям лидеров русского блока, там есть моменты, которые нужно либо добавить еще. То есть в целом я его не читал стал. Если я буду знать, тогда составлю свое Там мнение. Нам нужно довести до жителей города Севастополя, понимаете? Мы его не читали. У нас получается, что сейчас в классе опять приходят кто? Депутаты, те, которые были при желто-голубых. Они опять возвращаются, и опять у нас будет слияние бизнеса и власти, то есть коррупции. Нам это не нужно, правильно? То есть мы за Чалова, но ну мы против того, чтобы без нашего ведома Власти приходили люди, которых мы не знаем или, вернее, знаем, знаем а в... не хорошие. Они те, кто были при той власти, остались при этой и саботируют сейчас. Они просто пытаются издеваться над народом. Они голосуют, говорят правильные вещи, но делают свое грязное дело. Что мы

Дали свое мнение. Послушайте минутку. Почему в уставе нет такого... Подождите минутку. Смотрите, почему в уставе нет такого пункта, чтобы, например, если депутат нарушил какие-то полномочия или граждане ему не уделяют... Почему мы его не можем отозвать? Общественная организация Лига предпринимателей Севастополя в Татьяна Анатольевна. Я прошу вас, понимать, что на сегодня война, оказывается, еще не закончилась. И многие, те, которые боятся, что теперь им власти не достанется, будут провоцировать, вливать в уши все, что не надо. Наш губернатор был избран всенародно. Его охота доверия, доверия исчерпано народом. Мы должны ему доверять. Если он обращается к нашему законодательному собранию с просьбой принять устав... Значит, у него есть для этого основания. И значит, мы не имеем права противодействовать его пожеланиям. Он перенес 25 мая референдум на 18. -е. Это было целесообразно. Он принимал это решение. И снова на 16 марта. И пройдет. Если это имеет какую-то ошибку, то мы ему доверяем. свое мнение так, как делают все здесь. И я хочу услышать от вопросы, ответы на вопросы, которые я постараюсь вам задать. Скажите, пожалуйста, 23 февраля, когда мы поддержали Алексея Михайловича Чалова на общенародном митинге на площади Накимова, он взял на себя обязательство привести нас в Российскую Федерацию, он выполнил свое обещание? Да! Скажите, пожалуйста, город Севастопол стал городом федерального значения в Российской Федерации? один пункт из означенных Алексеем Михайловичем Чаловым не был не выполнен до сегодняшнего дня Нет. Нет. имеем ли мы право сегодня не доверять ему в его инициативе Нет. Нет. именно поэтому сегодня лично я пришел поддержать начинание Алексея Михайловича Чалова его внесенный проект устава города и я буду настаивать на том чтобы этот проект устава был принят в том виде в котором его внес Алексей Михайлович